Всем привет! Друзья, у меня сегодня на приеме Татьяна. Татьяна, добрый день. Здравствуйте. Расскажите, как у вас дела, что беспокоит? Беспокоит у меня часто головные боли, также очень часто зажимы в шее бывают и болят колени у меня. Когда приседаешь, либо садишься, начинаются вот здесь сверху боли. Угу. Также ноги у меня очень часто холодные. Угу. А онемение ног? Тоже бывает. Тоже бывает. Хорошо, понятно. Хорошо, сейчас у нас визуально-пальпаторная диагностика, далее массаж, мануальная терапия. Поехали. Так, ну что, смотрим по тестам. Вот точечки как раз на тазовой кости. Ставим пальцем, наклоняемся вперед, скругляем спину и выпрямляемся. Вот. Смотрим, как работает, уходит, не уходит. Ну и на ось позвоночника. Сейчас здесь видно немножко, что ось позвоночника несколько влево уходит. Ну и по талии чуть-чуть это заметно. Если ровно поставить так, то это будет видно. По талии, то сюда, здесь чуть больше, здесь чуть меньше. Как раз с этим будем работать, с поясницей. Здесь наклоняем голову вперед только. Седьмой шейный упирает, первый грудной. Ну, это как раз из-за статического нарушения. В телефон часто смотрит Татьяна, да? Да. Понятно. Здесь по шее чисто пальпаторно нужно определить, что зажимы присутствуют. Ну и по остистым тоже. Все, ложитесь сюда головой на живот. Сейчас, как всегда, мы проводим перед каждой мануальной терапией проводим массаж разогревающий. Общее видео, полное видео по ссылке, по спонсорской подписке. Ссылки все полезные в описании к этому видео. Так что поехали. Так, ну у нас тут напряжение пояснично-крестцовом отделе. Надо чуть-чуть вот так вот подснять. Или вот таким образом. Я уже это показывал в основном видео. Ну, еще раз покажем. Татьяна, Да. как разведчик терпит. Хотя это очень болезненная штука. Да, Татьяна? Не знаю. Не знаю. Ну и щекотно щекотно и больно такое ощущение. Да. Ну вот, хоть засмеялась. Сейчас. Ну что, поехали. Шутки кончились. Вы что делаете? Я делаю, лечу вас, Татьяна. Выдергиваем ваш позвоночник. Чуть-чуть расслабь. Все время в расслабленном состоянии. Это больно. Ну да. Вы мне больно делаете. Представляешь? Я не хочу. Я против насилия. Я тоже. Мы по обоюдному с вами согласию здесь. Хорошо. Ой, Ну вот, видишь, как поясничка хрустит. что вы мне ломаете? Чиню. Сломалась ты уже до этого. Ой. Чуть-чуть. Расслабь. Мышцы расслабляй. И все будет хорошо. Сейчас починим, видишь, как новенькая. Мне кажется, мы с вами об этом не договаривались. Реберно-позвоночный сустав. Да, потом скажешь, как там. После процедуры спросим, как себя чувствуешь. О, прекрасно. Вот такого. Угу. Ой. Офигеть. Ой, мне больно так. Голова загудела прям уж. Пошла кровушка к тебе в голову. Она там и была. Ну, мало. В другую сторону голову поверни. Ой. Уверены, что мы хорошо разогрелись?
Да. Ой. Плечо, ключица. Я ж все хрустит, а это значит, что все не на месте. Ой. В другую сторону голову. Люблю я людей первый раз на мануальной терапии, когда. А говорят, что когда хрустит, это не хорошо. Ну, не всегда. Конечно, Правильно. конечно, не всегда. Ой. Хрустит бывает, когда ломается кость, когда вывих костей, когда вправляется кость. Понимаешь, во всех случаях хруст. Поэтому хруст это еще ничего не знает. Главное, чтобы правильно становилось все на место. Так, давай-ка сейчас проверим, как ты тянешься. Плохо. Ну ничего. Ну, кто тебя еще потянет? Зачем? Ну как зачем? Ну, должен человек тянуться, иначе вот так вот закоченеешь и все. Отлично, отлично. И будешь как камень. Расслабь я чуть-чуть. На бок ко мне лицом ложись. Таз ближе двигай к краю. Вот эту ручку под голову. Нервный смех пошел. Нервный пошел. Так, Ну вот что так, так? хорошо. Вы уверены? А я вообще давно уверен. Ой, Давно уверен. Лет 20. поясница больно. Лет 20, как уверенно делаю все. 20 лет. Нет, Ни одного поясница летального больно. исхода, представляешь? Ну все бывает первый раз, да? Фух, мне было больно, в пояснице прям дернулось. Да, сильно. конечно, но когда мы вправляем, от компрессия зажимает нерв. И когда вправляется, нерв разжимается и тоже становится больно. Вот так вот ножку положи. Да. Хорошо. Запикаете. Не, почему? Мы все как есть. Все натурально должно быть. Мы любим натуральность. Я всегда как вдруг детки мои слышат. Натуральность должна быть во всем. О, видишь, что тут? Тазобедренный стал на место. Наконец-то. Ты рада? Не очень. Не очень. Болит. Да дай потыкаю, перестань. Садись. Вот так туда ногами. Волосы вперед. Ручки за голову, за мальчика. Так? Ну, выпрями спину. Угу. Хорошо. Не очень. Да все хорошо. Пока все хорошо. Вставай. Спиной ко мне. Руки за голову, за мальчика. Теперь локти вместе делаешь. Локти вместе, так? Чуть-чуть повыше замок, да. Так, группируешься. Хорошо. Ложись на спину. Так, что-то там еще с ногами, да, у тебя было? Все прекрасно. Смотри, Отлично. пользуйся, пока есть возможность. У меня более нежный массаж. Главное, что мы более резкие. Ага. Капец, да? Ага. Тебя вот здесь болит? Нет. Вот Вот здесь? здесь его болит, да. Ага. Вот здесь его болит. Понятно. Я с ним делала, там, типа, отростки какие-то, но у меня этого нет ничего.
Да нет, здесь может мышца примыкающая болеть. Скорее всего. Угу. Вы еще не закончили? Нет, я еще не закончил. Ой. Угу. Отдохни, отдохни. Бывает. Ну что ты не смеешься? Потому что больно. Аж в висках. Високо дало? Угу. Задача такая, расслабляться, ничего не делать. Ага, сам не расслабишься. Ну ты представь, что ты не со мной. Я не могу. Мне так... Втащили, Саша. Вот здесь болит. Угу. Сейчас. Шея сложная вообще у тебя. Нужно и МРТ сделать, чтобы было более... Сейчас я проверю. У тебя же ограничение подвижности, понимаешь, какое серьезное. Да, Вот больно сейчас... теперь, болит теперь так. Ай. Где болит? Вот здесь вот болит теперь. У меня Хорошо. Вот оно, как вы мне сделали, оно болит. И там болит теперь. Хорошо. Сейчас устраним. Вы будете дышать? Нет. Не мечтай. Душить не будем. Челюсть закрой. Расслабься. Все хорошо. Грудном. Сейчас пройдет. Подними ножки. Колени согни. Ты грудной, это вообще не самое, как говорится, сложное в твоем случае. Фу, все хорошо. Бывают эмоции. Сейчас мы протяжечку сделаем грудного и все. Будет гуд. Зато будешь улыбаться. Попробуй приподнять вот так голову сама. Опусти. Не болит шея? Нет. Замечательно. Продолжаем нашу экзекуцию. Перевернись на живот сейчас. Так, на локте становись. Ага, локти вместе сделаем. То есть протяжка. Расслабь спину. Просто вот так вот амплитудно, как пружиним. Проходим по позвоночнику. Мое тело расслабится. Ну, Всего. после всего этого, что вы со мной тут делаете, да? Да. Хорошо. А не менее рук, кстати, бывает? Да, немного. Ну, Давай. очень редко. Вставай, будем лечить, а не Ну, менее. это она не аж. Я когда железо встает. Смотрите, есть не только в понятии в остеопатии, в мануальной терапии, основная причина заболевания – это нарушение иннервации и нарушение кровообращения. Когда вы устраняете это, все хорошо становится. Вот вся анемия проходит, все проходит. Все зажимы, когда устраняются, и вы себя чувствуете прекрасно. Все. Зажим может быть и артерии, и вены, и нервы, собственно говоря. Он как мышцами может быть осуществляться, так и костями. Поворачиваемся спиной ко мне. Вот, сейчас самое то как раз таки взять заколку. Да. Поэтому, когда мы устраняем это все дело, все происходит и, в общем, кровообращение восстанавливается и иннервация восстанавливается. Анемия, иннервация на руки отходит от шейного отдела и от грудного. От второго грудного до пятого шейного. Прижимаем подбородочек грудной клетки.
Нет, ну не. Подбородочек, грудь. Доросла плечи, росла ровненько, только голову прижимаешь. Подбородок, да, вот так, да. Здесь вот смотрим 7-й шейный, 1-й грудной. Вдох делаешь глубокий, задерживаешь дыхание. Да что ж ты напрягаешься, не надо тут напрягаться. Здесь только расслабляются люди. Как ты там, прозрела? Страшно очень. Страшно. Да. Бывает, да. Ну, страшно, это факт. Но не больно? Ну, вроде нет. Вроде нет. Ну, страшно. Ну, вот этот момент, когда люди вот так полулежа лежат, они выдавливают 7-й шейный, 1-й грудной. Поверни вправо, влево голову, вот так. Ничего не мешает. Чуть-чуть вот здесь у шеи так и есть немножко. Потянулись мышцы, Так. да. Чуть-чуть потянулись мышцы. Вот так полегче. Полегче. По шее, да. Вот лучше. Потому что ты так никогда голову не поворачивала, как сейчас поворачиваешь. Да, ведь у тебя поворачивалась, голова должна на 180 градусов поворачиваться. Я где-то на 90. Ладно, попробуй пережить это все дело. Все, всем спасибо, лайки, подписки, все туда, комментарии. До новых встреч в эфире.